엘리야가 어떻게 시대 하나님 앞에 쓰임 받았는지를 살펴보겠습니다. Рассмотрим, как Илия был использован в эпохе от Господа. 오늘 열왕기상 원래 17절부터 봐야 되지만은 18장 37절로 40절을 봤습니다. Третья книга Царств, 18 глава, с 37 по 40 стих. 우리 앞에 장애물이 굉장히 많아요. Перед нами очень много таких вещей, которые нас мешают. 변수들이 굉장히 많고요. И также очень много таких вещей, которые просто меняют многое. 이 어려움도 많고 위기도 굉장히 많아요. И трудностей много, и также много кризисов. 갈등도 엄청 많이 생기고요. И также много очень конфликтов. 예상할 수 없는 일들이 이제 계속해서 많이 일어납니다. И происходят такие дела, которые даже мы не можем даже опознать. 이런 것들이 우리 앞에 예고도 없이 찾아오는데 어떻게 대처할 것이냐? Такие вещи происходят, даже не предупреждая нас, и как нам нужно быть. 많은 어떤 사고가 나기도 하고요. Бывают разные катастрофы, 네, 환경이 바뀌기도 하고요. или атмосфера меняется. 굉장히 상황, 시츄에이션이 굉장히 막 어렵기도 하고. Или иногда бывает такое, что ситуация становится очень сложной. 무조건 이때에요. 성령 인도를 받아야 됩니다. В такие ситуации непременно нужно получать руководство Духа Святого. 왜냐면 이런 일 만날 때 당황이 된단 말이에요. Когда вот такое происходит, мы начинаем прям, знаете, взволнованно быть. 그러니까는 되게 혼란해지는 거예요. И поэтому постоянно как-то ты начинаешь колебаться. 이걸 어떻게 해야 될까? 이런 이제 일이 굉장히 많잖아요. Или начинаешь думать, как вот делать, что, как быть. 이 앞에서는요, 똑똑한 게 소용이 없어. И перед такими ситуациями даже тут от того, что ты умный, тут не решается это все. 돈 많은 것도 전혀 도움이 안 돼요. И то, что денег много, это тоже не поможет. 아무리 내가 능력이 많아도요, 이런 어려움을 당했을 때 전혀 도움이 되지 않습니다. Если даже очень много у меня способностей, вот такие, когда трудности приходят, они даже не помогают. 근데 이런 문제 위기 배후에 하나님의 계획이 있어요. Но когда даже есть кризисы и такие трудности, непременно есть Божий 그리고 план. 사탄의 속임수도 있습니다. И также есть обман сатаны. 그래서 사탄의 속임수에 넘어가면 안 돼요. И нельзя, знаете, вот в этом обмане сатаны также туда входить. 그 방법은 성령 인도 받는 겁니다. И метод это получение, исполнение Духа 성령 Святого. 인도를 어떻게 하면 받느냐? Руководство Духа Святого как нужно 성령 получить? 인도는요, 갑작스럽게 성령 인도 못 받아요. Ты не можешь внезапно получить руководство Духа Святого. 그래서 여러분 평상시에 우리가 보호자의 응답을 누려야 돼요. И в обычные дни мы должны уметь наслаждаться ответом престола. 어떻게 누리느냐? Как наслаждаться? 기도 24를 통해서 누려야 돼요. Через молитвы 24 мы должны 여러분 наслаждаться. 이거는 아무리 강조해도 지나치지 않습니다. Как бы мы ни акцентировали на это даже недостаточно. 이거를 평상시에 해야 돼. Это должно быть в повседневной жизни. 평상시에 하고 있어야 갑작스럽게 오는 이런 어려움 가운데 성령 인도를 받아요. В повседневной жизни должно быть это так. И даже если придут такие внезапные ситуации, ты можешь все равно получать руководство правильно Духа Святого. 그렇지 않으면은 어떻게 해야 될지 모른단 말이에요. Если не так, тогда ты будешь думать, как быть. 어떤 게 맞는 건지 전혀 알 수가 없어요. И ты не сможешь понять, что является правильным. 결국에는 성령 인도를 못 받으면은요, 사람들은 어쩔 수 없어요. Если ты не будешь получать руководство Духа Святого, ты ничто не сможешь 내 поделать. 감정의 인도를 받아. Ты будешь получать руководство своих чувств. 그리고 사람들 말의 인도를 받아요. Ты будешь получать руководство слов 그리고 других людей. 철저하게 세상 가치관의 인도를 받습니다. И ты будешь получать руководство от всех, получается, таких вещей мирского. 그리고 사람들은 무조건 나한테 이익이 되는 쪽, 유리한 쪽으로 그렇게 방향을 맞춰요. От мирских ценностей. И также ты будешь идти, получается, таким вещам, которые тебе будет выгодно. 그래서 이제 인생이 망가지는 거거든요. И поэтому жизнь приходит к 근데 이런 краху. 문제가 누구에게나 찾아올 수 있잖아요. Но эти проблемы могут к каждому человеку прийти. 아무리 내가 완벽하게 철저하게 모든 걸 다 이렇게 조심하고 준비한다고 할지라도
이런 문제는 누구에게나 찾아옵니다. Как бы я ни подготавливал, как бы я ни планировал все, эти такие происшествия могут прийти любому человеку. 그리고 언제든지 찾아올 수 있어요. И всегда могут внезапно это прийти. 여기에는 예외가 없습니다. Тут нету такие, знаете, то, что этому человеку не будет такого. 그러니까 사람들이 이 미래에 대해서 이제 불안한 거예요. И поэтому люди, они боятся своих будущих. 여태까지 굉장히 잘 살았어도 이거 한 방에 인생이 날아가는 경우 많잖아요. 그죠? Очень же много таких ситуаций. Вроде бы хорошо жил, и внезапно однажды все, конец. 그렇게 신앙생활을 평생 했는데 이런 문제, 위기, 갈등 때문에 대번에 그냥 옛날로 돌아가는 사람도 있고요. Есть люди, которые хорошо вели жизнь своей веры, и однажды из-за таких кризисов, проблемах или ситуаций просто они, получается, их жизнь просто поражение приходит. 신앙생활을 포기하는 경우도 굉장히 많죠. И очень много ситуаций, что просто бросают жизнь веры. 심지어는 인생을 포기하는 경우도 굉장히 И 많아요. очень много таких ситуаций, даже когда они просто, получается, убивают самого себя. 여기에 대해서 나는 자신 있다라고 말할 수 있는 사람은 지구상에 한 명도 없어요. Нету никакого человека, который был твердо уверен в этом. 근데 평상시에 내가 보호자의 이 축복을 누리고 있으면 어떻게 될까요? Но в обычные дни, если я буду постоянно наслаждаться ответами престола, что будет? 하나님하고 평상시에 잘 통하고 있다는 얘기예요. Это означает то, что я имею взаимопонимание хорошее с Богом в обычные дни. 이때 하나님이 성령으로 인도하십니다. И тогда Духом Святым Господь руководит. 그리고 이럴 때 하나님의 음성이 들리는 거예요. И в такие ситуации ты слышишь Божий голос. 사람의 소리를 들으면 안 돼요. Нельзя слышать голос человека. 세상의 소리를 들어도 안 돼요. Нельзя слышать голос этого мира. 근데 하나님의 소리를 어떻게 듣습니까? Но как можно услышать голос Бога? 언약이에요. 언약이 있어야 돼. Завет должен быть. 언약으로 하나님하고 통하고 있어야 돼요. Заветом ты должен иметь взаимопонимание с Богом. 근데 언약이 뭐죠? Но что такое завет? 하나님 말씀이잖아요. Это Божье Слово же. 그래서 말씀과 기도로 늘 하나님하고 통하고 있어야 된다. И ты постоянно должен взаимопонимание иметь через Слово, через молитву с Богом. 그렇게 되면은요, 이 모든 어려움들이 전부 다 발판이 된다는 사실, 그죠? И тогда все эти трудности, что будут? Они будут платформой для тебя. 이 당시에는 이해가 잘 안 되죠. Когда таких ситуаций происходит, ты не можешь это понять. 우리 홍혜음 권사가 너무나 큰 어려움을 당했어요. Сейчас у нас, получается, старший диакониса, она, получается, в одной трудности попала. 저도 뭐라고 해줄 말이 없습니다. И я даже не знаю, что даже ей сказать, какое утешение сказать. 그러나 조금 저 세월이 지나고 나면 이제 알겠죠. Но время пройдет, она будет понимать. 하나님이 실수한 게 아니라는 걸 알겠죠. Она поймет то, что Бог не ошибался. 그리고 하나님이 진짜 좋은 계획을 가지고 이렇게 하셨다는 것을 인정할 때가 이제 있겠죠. Когда-то придет такое время, когда она уже примет то, что это было в Божьем хорошем плане. 저는 그 소식을 듣고 계속 기도했어요, 지금요. Когда я услышал о этом новости, я постоянно молился. 어떤 말을 해줘야 되나? Что мне нужно будет ей 어떤 сказать? 말씀을 증거해야 될 것인가? Какое слово ей нужно будет сказать? 근데 이제 분명한 거 있습니다. Но непременно есть то, 하나님이 아들 책임질 거다. что Бог будет нести ответственность за ее сына. 교회가 이 사람들 인생을 빛나게 해줄 것이다. И церковь сделает так, чтобы ее жизнь сверкала. 여러분 평상시 우리가 이 축복을 누리고 있어야 돼요. Мы должны в обыкновенные дни наслаждаться этими благословениями. 하나님 없는 사람에게는요 이게 굉장히 큰 걸림돌이 돼요. У того человека, у которого нет Бога, это для них, получается, будет большое такое вмешательство. 내가 성공을 향해서 가는데 가장 큰 장애물이 돼. Это будет каким-то замешательством для того, чтобы иметь успех. 근데 언약 있는 우리에게는요 이것이 하나님의 작품이 될 것입니다. Но мы, люди, которые имеем завет Божий, это будет для нас шедевром Божьим. 오늘 이 성경의 엘리야를 보니까는요 요 원리를 누리고 있는 사람이에요. И даже посмотреть человека Илии в Библию, можно увидеть, что он наслаждался этим. 엘리야가 원래는 자기 열심으로 했던 사람이잖아. Илия был таким человеком, который он сам усердно все это делал. 그리고 자기 중심으로 했던 사람이야. Он все имел в центре себя, все усердно делал. 근데 한계에 부딪혔단 말이에요. Но он споткнулся, получается, с пределом своим. 죽음의 위기를 느낀 거예요. Он почувствовал, получается, кризис смерти своей. 그래서 자살해야 되겠다고 생각한 거예요. И он подумал, что нужно суицидом покончить. 뭐 신앙이고 뭐 세계복음하고 렘넌트고 다 포기해야 되는 이런
이 극한의 상황 가운데 이제 간 거예요. Он пришел до такого момента, то, что там ремнанты или там евангелизация всего мира, все это не нужно, что просто хотел умереть. 근데 이게 엘리야한테는 절호의 기회였어요. Но для Или это был огромным шансом. 오직 하나님 바라보는 시간표였단 말이에요. Это было расписание, когда он мог посмотреть на только Бога. 그때에 보좌에 계시는 하나님이 시공을 초월해서 엘리야에게 임하신 거예요. И тогда Господь, который находится в престоле, превосходя времени и пространство, он находился вместе с Илией. 제가 볼 때 이때부터 엘리야는 이제 보좌로부터 오는 능력으로 이제 시대 복음화를 합니다. Я вижу с того момента то, что Илия силой престола начинает, получается, евангелизировать эпоху. 이 가뭄이 올 거다라고 엘리야는 예상을 했어요. Илия 예언을 한 уже, 거죠. получается, пророчество о засухе. 기상청도 못 하는데, Это даже не любой человек это 이 может 첨단 сделать. 과학도 지금 못 하는데, Даже ученые не могут это понять. 여러분 보좌하고 통하면은요, 이 세상에 초과학의 일이 나에게 25시로 일어나요, 진짜로. И реальность, если ты будешь иметь взаимопонимание с престолом, тогда будут происходить сверхъестественные, так скажем, супер, получается, научные такие дела будут происходить. 그래서 어느 정도냐, 어떻게 보면 굉장히 교만하죠. Но насколько, что вот посмотрите, 내 말 없으면은 수년 동안 비 안 온다. он настолько был уверен, что даже, можно сказать, возгордился, да, что если не по слову ему, тогда не будет. 내 말 한마디면은 몇 년 동안 비가 안 오던 거 비 온다. Разве только по моему слову, если даже не было несколько лет дождя, будет 아, дождь. 천하 이렇게 교만한 말이 어디 있어요? Так прям гордо даже сказал это. 여러분 우리가 세계복음화 한다고 하면 얼마나 교만하겠습니까? Если мы скажем, то, что мы будем евангелизировать весь мир, можно казаться, как будто мы очень горды. 근데 보좌의 비밀을 누리면은요 그렇게 말할 수 있어요. Но если ты наслаждаешься тайно престолом, тогда ты можешь так сказать. 제가 어떤 예를 들어서 해외에 어떤 선교사를 만났어요. Я, например, встретился с одним миссионером. 저는 분명히 얘기했고 또 앞으로도 말할 수 있습니다. Я непременно ему говорил и также могу в дальнейшем говорить. 옛날 방식대로 하면은 반드시 망한다. Если ты будешь по методу делать так, как ты делал раньше, непременно придешь к краху. 절대 안 된다. Ни в коем случае не получится. 지금보다 더 악화될 것이다. 안 좋아질 것이다. Даже будет хуже, чем сейчас. 저는 그거 말할 수 있어요. Я могу даже сейчас так сказать. 왜냐면 내 방법이고 내 열심이니까는. Почему? Потому что это был мой метод, мои усилия. 선교는 그렇게 하는 게 아니에요. Но миссионерство ты не делаешь так. 선교는 선교 현장에 흑암을 꺾는 거예요. Миссионерство — это когда ты на миссионерской деятельности сокрушаешь силы сатаны. 사탄 망대를 무너뜨리는 거예요. Когда ты сокрушаешь башню сатаны. 그 현지인들의 운명을 바꿔주는 거예요. Когда ты меняешь судьбу этих местных людей. 자기가 무슨 재주로 그걸 할 겁니까? Как ты можешь своими усилиями 근데 это 어떻게 그렇게 сделать? 했단 말이에요. Ну, как-то он смог. 그래서 이제는 마지막 한계에 다들었어요. Ну, и в конце концов пришел к пределу своему. 근데 또 옛날 방식대로 하려고 그래. И опять же пытается делать по своему же методу, как 옛날보다 раньше. 더 열심히 하려고 그래. И хочет стараться больше, как делал раньше. 저는 얘기할 수 있어요. Я могу сказать так. 내 말대로 절대 안 된다. По моему слову не получится никак. 부정적으로 얘기하는 게 아니잖아요. Это не то, что я негативно 그럼 говорю. 어떻게 하면 되느냐? Тогда как надо? 기도 24 깨달아야 된다. Нужно осознать молитву 24. 복음으로 끝내야 된다. Нужно покончить благой вестью. 내 방법 아니다 이제는. Не мой метод сегодняшнего дня. 보좌로부터는 힘으로 해야 된다. Нужно силы, которые приходят от 저는 престола. 그래서 이제 빠른 시일 내에 두 분을 내가 만나려고 그래요. И я вот вскоре хочу встретиться с двумя людьми. 그럼 만나기를 원해 이분들이 또. И они тоже хотят встретиться со мной. 여러분 엘리야가 지금 그 얘기예요. Вот или это то же самое. 전 세계가 가뭄이 나갔고 이 비가 안 와갖고 지금 다 죽게 됐단 말이에요. Вот весь мир пришел, получается, засухи, не было дождя, и они при смерти находятся. 엘리야가 люди. 내 말대로 된다라고 말할 수 있는 근거가 있어요. И то, что есть было такое свидетельство того, то, что он сказал, только по слову моему будет. 여호와의 말씀이 임하잖아. 여호와의 말씀이 엘리야에게 임하잖아요. Потому что было к нему слово Господне. 그러면 여호와의 말씀이 엘리야에게 임한다 이 말은 엘리야가 하나님 말씀이 귀에 이제 들린다는 얘기잖아. Это означает то, что он услышал Божие Слово. 들리는 거 말하는 거 얼마나 쉬워요. Так как он слышит Божий голос, поэтому может это сказать. Это же легко. 안 들리는 거를 내 거를 말하려니까는 안 되지. То, что ты не слышишь и говоришь то, что свое, это вот поэтому не получается. 그래 근거도 없는
거짓말 하려고 그러니까 힘들지. Так как ты пытаешься обманывать то, что не было, поэтому тяжело. 그래서 하나님의 말씀은 17장 3절에 보면은요. 그릇이라고 하는 이 케레스라고 발음하는데 그릇 시내가에 가라. И в 3 Царство 17.3 говорится, у потока Харофа обратись, говорится. 거기에 하나님께서는요. 까마귀를 준비하셨다 그랬어요. И Бог говорит то, что Он подготовил вороны. 까마귀를 통해서 물과 이제 이거 뭐 마실 거를 주고 떡과 고기를 주고 И вороны приносили хлеб и мясо. 그러면서 엘리야가 이제 이 예언을 합니다. И так Илия пророчествовал. 큰 비의 소리가 이제 들리는 거예요. Он уже услышал громкий шум дождя. 다른 사람한테는 안 들리는 거죠. Другим людям это даже не слышно 다른 было. 사람은 못 보는 겁니다. Люди другие не видели это. 여러분 24시간표가 되면은요. 많은 선지자와 의인들과 임금들이 못 들은 거를 들을 수 있고 못 본 거를 볼 수 있다고 그랬잖아요. И говорится же, если ты действительно находишься в расписании 24, тогда ты можешь видеть и слышать то, что даже и цари, и пророки не видели, не слышали. 하나님의 말씀이 또 엘리야 귀에 들려요. И Божье Слово он также услышал Илия. 사르밧에 사는 과부 찾아가라. Он говорит то, что иди и найди, получается, женщину вдва. 그러면 가면 돼. Тогда достаточно ему просто 근데 идти, если 문제는 услышал. 안 들리는 거 이게. Но проблема то, что не слышат. 하나님의 음성이 귀에 들리면 가면 편한데. Если ты слышишь Божий голос, тогда легко услышать и пойти. 여러분 성령 인도가 이렇게 쉬운 거거든요. Руководство Духа Святого настолько она проста. 이 성령 인도는 이건지 저건지 모르고 막 헷갈리고 어디로 가야 될지 모르고 이건 성령 인도가 아니야. Руководство Духа Святого это не то, что ты колебаешься, не знаешь, сюда пойти или туда пойти. Это не и руководство Духа Святого. 아예 하나님이 이 과부에게 말씀을 하시는 거예요. Бог говорит конкретно 엘리야가 너 찾아올 거다. этой женщине то, что Илия придет к тебе 그 엘리야에게 음식 대접해라. и накорми его. 그러니까 하나님이 과부에게 말하는 거죠. И Бог, получается, повелел женщине дворе кормить его. 근데 이 과부도 한 번 먹고 아들하고 먹고 이제 죽어야 돼. 먹을 게 이제 마지막이야 이게. Но у этой женщины, получается, не было достаточно еды, что настолько, что просто съесть и все, только умереть. 이 가루 밀가루죠. 밀가루하고 기름하고 이거 요리해 갖고 이제 먹으려고 이거밖에 없는 거 이제. Только осталось немного муки, немного масла и все. 그리고 이제 마지막으로 이제 먹고 이제 우리 죽을 거다. И она говорит то, что съедим это и умрем. 그래 이 마지막으로 죽을 한 끼 식사밖에 없는데 이걸 갖고 하나님은 엘리야에게 대접하라는 거예요. И одно блюдо, получается, только осталось на один раз, и он говорит то, что приготовь это для Илии. 엘리야는 인간적으로 양심이 있지 그래도 Но все равно Илия же должен был сделать не так. 마지막 남은 그 양식을 그 과부하고 아들 먹게 주지 나한테 또 대접하라 이러는 거예요 여기 Он 보면. бы мог бы сказать все равно, чтобы могли женщина и ребенок, чтобы могли съесть. Нет, он говорит, сделай это сначала для меня. 네가 마지막 양식인 거 나도 안다. 그러나 먼저 나에게 대접해라. Я знаю, что это последнее блюдо, но все равно сначала приготовь для меня, говорит. 이거 자체로는 오해의 소지가 많겠죠. Насчет этого даже могут многие заблуждаться в этом. 이거에 대해서 뭐 사람들이 그냥 막 성토하겠죠 또. Люди могут, большой народ может там еще плохо оскорблять его. 여러분 이게 하나님이 주신 말씀입니다. Но это то слово, которое Господь даровал. 그래서 이 사르밧 과부는요, 이 하나님이 이제 준비한 사람이잖아요. Но эти же были люди, которые Бог подготовил их. 그러니까 그대로 엘리야의 말대로 합니다. И делает она так, как сказал Илия. 그러니까 엘리야의 말대로 했더니 어떻게 됐느냐? И так как сделала, как сказал Илия, что произошло? 이 순종했더니 거기에 완전 이 기적이 일어났어요. Так как она послушалась, и произошли чудеса. 어떤 기적이 일어났느냐? Какие чудеса произошли? 지금 통에 가루 조금 한 움큼, 그다음에 그 기름병에 기름 바닥에 조금 있는 거예요. Вот вообще было немного муки в кувшине и немного масла в сосуде. 근데 기름이 계속 써도
떨어지질 않는 거예요. Но масло в кувшине не убывало, говорится. 밀가루로 계속 떡 만들어 먹어도 밀가루가 떨어지질 않는 거예요. И мука в катке не истощалась, говорится. 이제 그걸 이제 시장에 가서 팔아갖고 이제 살게 되죠. И потом это она продавала, получается, и потом вот так 그런데 жила. 또 그 아들이 또 죽어요. Но можно увидеть потом и еще сын умер. 하나님은 이 아들을 또 이제 살려줍니다. Но Господь оживотворяет этого 이게 이제 сына. 하나님이 하시는 거죠. Это то, что Господь делает. 여러분 아들이 죽는 게 이게 얼마나 큰 일이겠어요. То, что сын умирает, это же большое дело. 근데 하나님은 죽었던 자가 살아나는 기적을 과부에게 보여주시는 거예요. Но Господь показывает, как смерть сына, потом возврат души его, чудеса показывает. 왜 그러겠습니까? Почему вы думаете, он сделал так? 엘리야는 하나님이 세운 선지자구나. Илия, он тот человек, пророк, который Бог поставил его, 모든 사람이 인정하도록. чтобы все люди могли это принять. 그렇다면 우리는 이 안 좋은 일이 생기는 거 여기에 모든 걸 맞출 필요는 없어요. Тогда все то, что плохие ситуации происходят, нам не нужно все это сюда взирать. 굶어 죽는 거기에 우리가 그것만 보고 전부인 것처럼 생각할 필요가 없다는 거예요. Смотреть на то, что там все умирают из-за того, что нет еды, нельзя только на это так смотреть. 하나님이 선지자를 통해서 이 과부의 인생 속에 개입해 버리니까는 모든 문제가 다 답이 있는 거예요. Через пророка Господь говорит, и получается в всех ситуациях непременно есть Божий ответ. 그러면서 이제 과부가 이제 고백을 합니다. И потом она, получается, эта женщина исповедуется. 내가 이제 알게 됐다. Я теперь-то узнала, говорит. R은 이거 줄여서 쓴 어쨌든 줄여서 쓴 거예요. 당신은 진짜 하나님의 사람이다. Что ты человек Божий, настоящий. 당신은 진짜 하나님의 사람이고 그 다음에 하나님의 이 말씀은 진짜로 truth, 진짜로 진리다, 참말이다. Что ты человек Божий, и что Слово Господне в устах твоих истина. 과부가 이 고백을 하도록 하기 위해서 하나님은 이런 일을 일으키신 거예요. И Господь сделал такие все происшествия для того, чтобы эта женщина так исповедала свою жизнь верой. 여러분 우리가 이런 어려움을 만났을 때 성령님도 한번 받아보세요. Вот такие трудности, когда к нам приходят, попробуйте получить руководство Духа 그럼 우리는 Святого. 고백할 수 있습니다. Тогда мы сможем исповедовать. 저주받은 줄 알았더니 최고 축복이었구나. Я думал, что получил проклятие, а оказывается, я получил наилучшее благословение. 내 인생의 가장 큰 위기인 줄 알았더니 최고의 작품이었구나. Я думал, что это наихудший кризис для меня пришел. Оказывается, это был наилучший шедевр 근데 Божий. 이거는 하나님이 내 인생에 개입할 때만 가능한 거예요. Но это возможно тогда, когда только Бог замешается в 근데 моей 이제 жизни. 중요한 거는 하나님이 내 인생에 개입이 됐는데 내가 인정을 안 해. Господь хочет вмешаться в моей жизни, но я не принимаю, я отвергаю наоборот. 결국에는 하나님은요, 이 엘리야를 통해서 바알 선지자하고 그 다음에 아세라 선지자, 요 거짓 선지자들을 처단하기 위한 것입니다. И все это Господь делает для того, чтобы убрать также этих ложных пророков Ваала и также пророка Ашеры. 자, 그러면서 이제 그 엘리야가 이제 말씀을 선포합니다. И Илия также провозглашает слово. 왜 이쪽도 아니고 저쪽도 아니고 머뭇머뭇하느냐? Как долго будете хромать на оба колена? Ни это и не то. 왜 주저하느냐? Почему вы сомневаетесь? 한쪽을 택하라는 거죠. Ну, что говорится, выберите одну. 실제로 지금 이스라엘 백성들이 그래요, 지금. И сейчас также можно увидеть в реальности то, что израильтяне они делают так. 여기에 850명의 바알 아세라 선지자들, 이 사람들이 이제 이 엘리야하고
영적 싸움을 벌입니다. 갈멜산에서요. И реально получается 850 пророков, Ваала, пророков и Ашеры, они, получается, делают духовную борьбу с Илией. 근데 여러분 저 바알 아세라 이 귀신 섬기는 선지자들의 기도가 응답이 될 리가 없잖아요. Но они люди, которые поклоняются, получается, бесам, и, конечно же, не получат ответа на молитвы. 그래서 3절에 보니까는요. 완전히 반응도 없고 응답도 없다 그랬어요. И в 26 стихе говорится, не было ни голоса, ни ответа. 아무 소리도 없고 아무 응답도 없었다. Не слышали ни голоса и ни ответа. 그러니까 이 사람들이 이제 몸부림을 치는 거죠. И поэтому они стараются что-то сделать еще. 여러분 귀신 섬기는 사람들은요. 응답이 절대 없어요. Люди, которые поклоняются бесам, ни в коем случае не получают ответы. 그러니까 이제 막 피를 흘리고 자해를 하고 막 몸부림을 치고 막 이렇게 할 수밖에 없죠. И поэтому они там стараются изо всех сил, проливая кровь, или там начинают себя сживать. 아무리 그래도 안 되죠. Но как бы ты ни старался, не получишь ни ответа. 왜냐면 귀신 섬기니까는 Почему? Потому что ты поклоняешься бесам. 귀신이 절대 응답 안 주잖아요. А бесы ни в коем случае не дадут тебе правильный ответ. 그리고 나서 이제 이 엘리야가 이제 이 사람들이 먼저 이제 자기네들 신이 하늘에서 뭐 기적을 베푸는 거를 이제 하다가 이제 실패하잖아요. И они старались, получается, чтобы ихние, получается, боги, чтобы они там делали какие-то чудеса, но пришли к поражению. 그리고 엘리야가 이제 하잖아요. И что делает? И Илия тут делает. 엘리야가 기도할 때 여호와의 불이 하늘에서 내려옵니다. Илия что делает? Он начинает молиться. Когда Илия молился, огонь Господа сошел. 그리고 기손 시내가에서 850명 싹 다 목을 이제 날리죠. И получается, убиты были у потока Кисона все эти, получается, ложные пророки. 영적 싸움에서 엘리야가 완전 승리합니다. В духовной борьбе Илия победил. 사탄 망대를 완전 무너뜨리는 거예요. Совершенно сокрушил башню сатаны. 여러분 이게 지금 제가 서론에 말씀드렸던 이 원리 그대로 되어진 거예요. И то, что я в видении вам сказала, вот получилось по этому принципу так же. 저와 여러분들이 복음 24를 누리면 어떻게 되느냐? Мы с вами, если будем наслаждаться благой вестью 24, что будет? 기도 24를 누리게 될 것입니다. Мы будем наслаждаться молитвой 24. 그때부터 우리는 하나님하고 소통이 잘 됩니다. И с того времени мы будем хорошо иметь взаимопонимание с Богом. 그러면은 하나님이 나를 부르시는 하나님의 음성이 들려요. Тогда вы будете слышать Божий голос, который Он зовет. 신비주의가 아니고 하나님께서 성령으로 인도하십니다. Это не мистицизм, это Бог Духом Святым будет вас руководить. 보호자로부터 나에게 말씀을 하나님이 주세요. От престола Господь дарует нам слово. 제가 선교지에 갔을 때 이렇게 이제 말씀을 증거하다 보면은요, 와 이게 보호자에서 하나님이 주신 거구나. 이게 느껴질 때가 되게 많아요, 진짜로. Очень много было таких ситуаций, когда на миссионерской деятельности я начинаю понимать то, что Господь это мне даровал от престола, получается, Его же слово. 절대로 내가 생각해 본 적도 없는 말씀을 하나님이 주시더라고요. Действительно, Господь дарует такое слово, даже то, что я даже никогда даже не подумал. 내가 거의 성경 안 찾아봤던 그 구절을 하나님이 딱 떠오르게 하는 거예요. И Господь так напоминает мне те стихи из Библии, которые я даже давно не смотрел. 그래 엘리야가 자신 있게 내 말대로 될 거다. И поэтому Илия тоже так уверенно говорит, будет по слову моему. 비 안 온다 그러니까 몇 년 동안 비 안 오잖아. И как он сказал, то, что не будет дождя, и действительно не было несколько 비 лет 올 거다 дождя. 그러니까 또 비가 온단 말이에요. И когда он сказал, что будет дождь, и действительно пришел 우리는 дождь. 이거를 이 원리를 이제 알아야 되죠. Мы должны этот принцип правильно понимать. 그러면은 하나님은 어떻게 세계보험을 하시느냐? Тогда Бог как будет делать евангелизацию всего мира? 기도 24로 하나님의 보좌와 소통되는 사람을 통해서 세계보험하십니다. Через молитву 24 с теми людьми, которые имеют взаимопонимание с Богом, Он будет совершать через этого человека евангелизацию всего мира. 그렇게 해서 사탄이 완전 꺾이게 됩니다. И так сатана совершенно сокрушится. 영적 싸움에서 완전 승리하는 거죠. В духовной борьбе совершенно будем иметь победу. 로마서 16장 20절 말씀처럼 사탄을 우리 발 아래 상하게 할 것입니다. Как говорится Римлянам 16:20, то, что сатана преклонит колени перед нами. 사탄을 상하게 하는 게 하나님 나라. И когда сокрушится сатана, это есть Божье царство. 이게 바로 25시의 일. Это есть дела 25 그럼 часов. 여기에 쓰임 받는 사람은 영혼의 작품. А те люди, которые использованы в этом, они будут иметь вечный шедевр. 우리 오늘 엘리야에 대한 이 말씀 옛날 이야기가 아니고 지금 실제로 이렇게 되어져 가고 있습니다. Вот это сегодняшнее слово, это не
то, что рассказ какой-то древний, это то, что сейчас у нас в данный момент происходит. 여러분들에게도 이런 영적 원리의 일들이 일어날 것입니다. И у вас тоже вот такие духовные принципы будут происходить. 그러면 한 가지만 하면 돼요. Тогда достаточно делать только одно. 계속 하나님께 집중하면 돼요. Постоянно сосредотачивайтесь над Богом. 계속 그냥 기도하면 돼 그냥. И постоянно просто молитесь. 계속해서 말씀 묵상하고요. Постоянно размышляйте Божье Слово. 여러분 그게 24 되어지면 됩니다. Достаточно, чтобы это произошло в 24. 오늘 이 말씀이 우리 러시아 제자들에게도 그대로 성취되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы это слово и также русским, которые слушают это слово, чтобы свершилось в вашей жизни. 하나님께 최고 영광을 돌려드립니다. Наилучшую славу воздаем Господу нашему. 우리는 아무것도 할 수 없는 것을 고백합니다. Мы исповедуем то, что мы ничто не можем сделать. 우리는 앞날을 예측할 수가 없습니다. Мы не можем даже понять, что будет происходить что будет происходить в будущем в 그러나 нас. 우리에게는 원치 않는 예상하지 못하고 생각하지 못했던 이런 어려움들이 늘 찾아옵니다. Но к нам приходят разные трудности, которые мы даже не желаем. 이때 하나님의 음성을 듣게 해 주시옵소서. В такие моменты дай нам услышать Твой Божий голос. 이때 완벽하게 성령의 인도를 받게 해 주시옵소서. В такие моменты дай нам совершенно получить руководство Духа Святого. 사람 말 듣지 않게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я не слышал слова человеческие. 이 일을 위해서 복음으로 완전 답을 내게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я ради этого, чтобы я сделал совершенный ответ благой вести. 하나님께 집중하는 은혜를 허락해 주시옵소서. Разреши нам благодать, чтобы мы могли сосредоточиваться только на Бога. 날마다 평상시에 말씀과 기도로 보호자에 가까이 나아가게 해 주시옵소서. В обычные дни сделай так, чтобы через молитву, через Твое Слово, чтобы я мог подходить все ближе к Твоему престолу. 그래서 이 세상 어떤 것으로도 할 수 없는 현장의 사탄의 망대를 무너뜨리게 해 주시옵소서. И сделай так, чтобы я смог сокрушить башню сатаны, которую невозможно разрушить иными всякими вещами. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебе молились. 아멘. Аминь.